Да, в зомби мире я на труне была. Как видео Ренал спас города. Я сегодня девочка свою дорога чине. Я понимаю, в зомби мире была. Будьте дорога свестники. Конечно, я военной базе ввели мне охранять города. Не узнаю. Блин. Ну там сапало, я не могу открыть, доска закрыт. Надо идея, как будет делать. Нави один, оп. Так одеваюсь, Поле такой бери нос. Пятерик. Сосал, высосал, сусусал, сосал. Ну сал. Пойдем узнаем, как дерать людей. Качуся дома. Покажите не дорогу, я точу осадцы сути. Тук-тук-тук. Кто там? Военная база, я хочу узнать, как вы живете. Открыто. Здравствуйте, узнать. Твиттера нету. Мне просто бомс. Ну, конечно, работы нету, и ничего не есть. Дети есть, семья есть. Так а может в зомби мире была. Значит, чтобы не будет, да? Ну, они будут редко встречаться. Ну, надо понять, терка не работает. Что дочь делает? Пока я не знаю. Узнаю. О, привет. Здравствуйте. Как вы живете? Окошко сбито. Гараж Яна. Видите дыки. Да. Чего я на связи? Ну там чего, конечно, тот не раз и крыс, это я на пиздеть было. Только там на дом и опасы не узнаем. Наби. Удачи ней. Наби удачи ней, я буду охранять. Кстати, ничего вы сокрыты. Ну что там очень детей можете откройте. Савею, так я не увижу. Блин, не увижу. Наби. Потом узнаю, что там внутри. Удачи ней. Удачи. Да, узнаю дом, где. На саписе я нас сплю. Беники дом. Пока до погода, но зомби нету. Ну понятно, голода была печка, они греют, но дыра босая. Есть моя огромная я на ПК, я пока в зомби мире потом будет. Надо, сейчас я срути, убью его. Какая, блин. Кошка у меня есть дома, я кормил его. Везде зомби нет.
Это Яна круто, но дождь, Амася. И вот там. Надо узнать там. Здесь стройка идет. Хоть писано, но 15 лет Яна... Да, 15 Яна брюнки с серыми. По мне это Ринахат. Упасть города, но почти не избавиться. О, здорово! Здорово, чего это месяца? Я охранник и после. Я был зомби, а потом стал вот такой. Наби, а ты работаешь все. Все у тебя отдыхать и строить такой храм. Город это здесь. Ребись сам. Все такой. Ты очень долго строить. Когда все сверху они сели люди, они убрались. Угу. Они все убрали, да? Ну да. Рисковать не хотели детей один. А дети два было уехало куда-то. Ну, сдали дом. Ужас, нельзя так детдом сдавать. Наверное, пойду узнаю. Людей редко они встречаются, но надо. Наверное, лес, блин, камень. Опа. Так, опа, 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 опа. Ага. Цирки. Они моются. Бойсу мои войны пас города вином минованюя. О, садись. Пас города герой нас мире. Но Нави садюсь. Свалиринаус пас города. Зомби бути димеуха. Иисус мои. Посесть Бог пас нас и города. Что такое? Маните. Ничего не случилось вам. Я буду манить. Пусть маните, никакая тварь не попал. Все, можете идти. Удачи вам посмотра. Я понимаю, четко я направили хорошее. Город я на редкие люди. Здания. Понимаю, люди умели, понимаю. Помогать другим это круто. Но без денег я не хочу видеть. Да, твой зомби я на задании, не я на вот это место кроется. Не помазь ни хрена. Я понимаю, зомби видео, вратами выиграем. Я понимаю, это я на состока. То, что стал убил зомби. Ирина пас, оркестре. Это я на круто. На, попаду в дом.
Бали я закрыл. За камашки беру, открою, опа. Закрою и dos. Каждый раз тебе кошка. Нормально все. Спать можно. Да. Дом в мире дом. Попью его. Блин, как папа считает один? Соса, вода и креп. Набей, чё пока черри. Если мне города не есть, будь работать. Чёт пациенты. Набей, пососи мимо. Внимание, внимание. Срочная новость. Увидите сиреноголовый, бегите. Это опасный бред. Сиреноголовый может орать сильно. Удачи вам. Увидите сирену, сообщите нам. Что? Сиреноголовый? Это бред, блядь. Не, это бред, ты врешь, сирена не будет. Амани, смотри, покушать надо. Покушать, это я не брось. Софи хочу. Обоздела. Яна. Сирена с горова по кассе. Ужас. Не попилось ничего. Все ночь остал. Ой. Какой они бред носи. Никакой сирена головы не существует. Она существовала. Он нам убивал. Вот чем. Они не просто не существуют. Любка. О май гад. Ну спать надо Любке. Пока ночи вам, что я.